получше, чем ваше. Да, здесь к нам поближе, да? Поближе ехать. Вот. Ну, если пробки нет, вот перед Лазаревском, то поближе. Чтобы не было. Море. Лазаревский 1 километр. Да, А Аташе 15 километров. да. Больше уже особо не поедешь, там только по большим праздникам. Ну, туда, если в поход с ночевкой. Ну да. Хотя, в принципе, а почему бы здесь на ночь не прийти, палатку поставить? Я думаю, здесь все равно кто-нибудь с палаткой не Ну, должен. здесь такого палаточного лагеря нету, а вообще есть. Ну, нету, будет. Слушай, вид здесь гораздо краше, да? Чем в этом, чем в той стороне. Ой, нет, мне все тебе понравилось. Теперь буду тебя все время звать в слоники. Природа здесь пышненькая такая. Смотри, можно даже вот здесь где-то с палаткой остановиться. Ну, да. Тут, кстати, можно приехать пешком погулять, посмотреть. Да. Сюда пешком можно Лазаревская. Кстати, да, смотри, тут даже автобусы ходят. Вот остановочки. При желании можно машину не брать, да, палатку взять. И все. Открыли для себя новое место. Народу, ну, конечно, сейчас уже будут потихоньку разъезжаться, будет свободнее. Смотри, туда ехали, пробка стояла с утра. Сейчас в обед. Вот что-то там замедление вижу. Только не это. Да, ну вот ставит пробку, конечно. Ну тут буквально до моста рукой подать. И все, и мы дома. Все, всем пока. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал, лайки ставьте. Приезжайте отдыхать на море.